Здравствуйте, дорогие ребята! У нас опять чудеса. Скрип стоит, ветер как дунет, сейчас вот затишье, как дунет ветер. Такой скрип невозможный. Вот видите, как сучок врос в дерево. И вот начинает скрипеть. Вот сейчас ветер дунет, нет, чтобы вам услышать. Скрип дикий. Особенно когда порывы и такое эхо на всю округу. Смотри, специально ветер утих. Хотели вам заснять скрип, вернее, чтобы вы заслышали. И вот что-то ветер утих. Смотри, Но он почему... О, скрипнуло. Но это ветер маленький. Слышите, как скрипит? Наверное, услышали. Очень мощный такой скрип стоит. И сейчас мы лесенку вот притащили. Сейчас мы его резанем. Этот сучок, чтобы он не скрипел, не надоедал.